А вы тоже не понимаете, почему дети во втором, в первом, в третьем классе сейчас такие наглые? Например, когда я была в начальной школе, я считала восьмиклассников, девятиклассников такими взрослыми людьми, даже в какой-то степени их уважала. Я им и слова сказать не могла ни хорошего, ни плохого. А врезаться в них на перемене, когда я играл со своими одноклассниками, это просто был мой страшный сон. И какие же сейчас первоклассники у нас в школе? Я гуляла спокойно по своему среднему звену, заметьте, там не должно быть первоклассников. Но тут просто из ниоткуда появляется этот титан и врезается в меня. Я аж чуть не отлетела. И вместо того, чтобы молча встать и уйти, а еще лучше извиниться, он еще что-то вслед там мне кричал по типу «Смотри, куда идешь». Я такая... Likey